Всем привет! Произошел несчастный случай, застучала коробка в моем стареньком Юмизе. Произвел вскрытие, ничего не показало. Открывал вот эту крышку, шестерни все в идеале, подшипники в идеале. Есть незначительный люфт в подшипниках, но это... Залез сюда. Здесь на нижнем валу, на этом, подшипник. Открутилась гайка, и подшипник вылез туда. Я подшипник на место поставил, гайку никак не могу завернуть. И рассыпался подшипник. Вот здесь, на этом валу, вал отбоя мощности, который на резинке мягкое соединение, все в идеале. Но я не думаю, что стук может влиять из-за подшипника, который идет на вал отбоя мощности. Вскрыл ту сторону. Здесь тоже все нормально, все на месте. Шестерни, конечно, изношены, но скорости они вылетали, включались нормально. Конечно, есть незначительный люфточек везде. Я не думаю, что это так важно.